Всем привет, с вами Лера, и вы на канале Творина. И всегда я по пятницу вечером буду 22.39, буду снимать видео, размалевки, я буду придумывать какие-то идеи, и буду с вами и рисовать, и показывать. Ну что, поехали? Вот, и сегодня мы нарисуем такое, напишем, или разрежем. Ну что, поехали, для этого нам понадобится чистый бумаг. Чистый бумаг циркуль, ручка, карандаш, ножницы и еще разноцветные ручки. Сперва у нас, мы, у нас понадобится сперва циркуль. Вот. Будем рисовать без циркуля, потому что он понадобится. И берем нам карандаш, нам надо нарисовать. Вот как вы видите большой круг. Вот большой круг. Он нарисовать большой круг. Мы его рисуем. Ну попыталась. Сейчас еще будем рисовать. Рисуем. Вот получился такой. Я понимаю, не так сильно красиво, но получился. И потом вот тут мы кружок рисуем. У кого циркуль не понравился, он рисует циркуль. И там, где у него остается такая маленькая дырочка, потому что его я тут держала, а то делает там вот такую точку. После этой точки, смотрите, мы рисуем вот это мы берем разноцветные цветные ручки я любого цвета и сначала мы должны поставить вот сейчас я вам покажу <плес> вот, сделали вот такое чтобы можно было дальше уже сами рисуем вот, я, я хочу взять вот мне сильно нравятся такие три цвета, потому что я тут тоже делала стримать цвета. Но тут сначала я шел оранжевый. Вот оранжевый. Эм, этот, розовый. И потом идет красный. И так же сама хочу тут сделать. Сейчас у меня идет оранжевый. Нет, наоборот. Сейчас у меня идет розовый. Можете свои любые цвета брать. Вот. Потом у меня идет. Особенно нам черный понадобится, потому что мы будем его вот так делать. Вот, сделали. Теперь мы опять берем черный. И тоже так рисуем. Смотрите, мы поставили одну палочку. Теперь ставим еще одну палочку. Недалеко, потому что, смотрите, когда я вот это рисовала, видите, вот это, то у меня близко. А я хочу сейчас далеко, потому что, чтобы было красиво. Вот мы рисуем вторую палочку. И рисую вот такой кружочек. Вот это получилось еще нормально, похоже. Так, рисую такой кружочек. И потом я беру красный. И такая рисую. Вот я нарисовала. Теперь я опять так делаю. Опять. И беру оранжевый. Вот. Поехали дальше. И вот дорисуем последний. нарисовали, теперь мы будем брать все ложки вот. и будем брать все кулеры по бочке, вот эти самые, давайте осталось три последних цвета. Берем розовый. Взяли. Берем оранжевый. Взяли. И берем последний красный. Взяли а теперь сейчас похоже но только тут она просто равно, чем тут а вот не тут написать будем вот сейчас писать Мы ну, увидим, ну, что тут написано тут написано. средичка и написано нарисовано среди рисунок пишем Теперь одинаково. Да, теперь одинаково. Но наше видео еще не заканчивается, потому что тут уже занимается маме. Я тебя люблю. А сейчас мы будем писать сестрички. И рисуем сердечко. Я тебя...

Вот. Ну, кому понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Всем пока. С вами была Лера.